задержка где-то секунд 15 будет. Вот вы себя здесь будете видеть. Здесь это только для чата. Если это вопросы. Знаю. Вот. Вот сюда смотрите. Задержка где-то секунд 15. Вот. Через 15 секунд здесь увидите. Хорошо. Все, вижу. Понятно. Вот, и все остальные участники тоже. Если у кого-то будут писать, что нет видео, то нужно будет, чтобы не нажали на play там. Или обновили страницу. Хорошо. В общем, пока не буду выключать, чтобы не запутаться. Хорошо.
Ты вот туда садись, но с задержкой немножко. Добрый день. У нас туда сейчас красивая камера покажет. Может быть? Можно уже, в принципе, начинать, а с задержкой немножко. Добрый день, уважаемые слушатели. Добрый день, уважаемые наши родители, педагоги. Сегодня у нас консультационный час, который посвящен речевому развитию детей, речевым нарушениям, развитию речи, развитию мелкой моторики детей различных категорий. Если в процессе нашей консультации у вас будут вопросы возникать, обязательно задавайте их в чате. Мы постараемся с Анной Валентиновной ответить на все вопросы. Если они потребуют, конечно, более развернутого ответа, мы ответим вам лично чуть позже. Поэтому будьте добры, пишите, мы будем рады вашим вопросам. Вот. А сегодня на консультационном часе будем мы. Это я, Савенко Наталья Александровна, заведующая Центром сопровождения инклюзивного образования и методист Республиканского консультационного центра, и Анна Валентиновна Цветкова, руководитель. Я заместитель руководителя территориальной психолого-медико-педагогической комиссии города Сыктывкара, заведующая отделом по работе с детьми с ограниченными возможностями здоровья, учитель-логопед. А также консультант нашего Республиканского консультационного центра в Институте развития образования Республики Коми. Хорошо. Анна Валентиновна, вот на сегодня у нас поступило несколько вопросов, да, уже заранее, поэтому мы, наверное, с вами постараемся сразу попробовать ответить на те, которые поступили вопросы, да, потом посмотрим, что у нас есть. Итак, первый вопрос. В каких случаях нужно обращаться к логопеду? Да? Ну, вообще к логопеду надо обращаться, если у ребенка к 1,5 годам не появляются первые слова. Вот тут стоит обратить внимание и обратиться к специалисту. Бывает также, что дети начинают говорить вопросами, да, вовремя, но потом неожиданно замолкают. Тоже бывают такие ситуации, и вот это явление тоже нельзя игнорировать. Возможно, ребенок замолчал в результате какой-то психотравмы, да? Может быть испуг, это может быть переезд, это может быть ребенок заболел инфекционным заболеванием, попал к врачу, да? Тоже может быть. Либо это результаты органического поражения центральной нервной системы. У ребенка также может быть отсутствие речи совершенно, так называемая в логопедии алалия. Это явление сейчас, к сожалению, достаточно распространено. И алалия – это органическое поражение речевых зон коры головного мозга, которое произошло внутриутробно. И во время родов или в первые 2-3 года жизни ребенка. И поэтому вот как раз игнорировать отсутствие речи у малыша не стоит. Родители теряют время. Да. И потому что чем раньше начнется логопедическая работа, тем более эффективнее она будет. Но если у ребенка страдает звукопроизношение, то к 4 годам также стоит обратиться к специалисту. Идти в этом случае надо к логопеду. Раньше идти не всегда имеет смысл, потому что, возможно, ребенок самостоятельно освоит все звуки. Ну, да, хотелось бы еще добавить, что в каких случаях и в каких ситуациях, да, у ребенка может тоже какие-то быть проблемы с речью. Допустим, ребенок очень сильно торопится, когда пытается вам что-то рассказать. И чтобы впоследствии ребенок не ушел в заикание, так называемое, да, тоже стоит обратиться все-таки к логопеду за советом, что делать, на что обратить внимание, как себя вести в такой ситуации. Следует обращать внимание, если вы ребенка переводите из одной организации образовательной в другую. В такой ситуации тоже у ребенка может быть на фоне стресса потеря речи, либо начаться какие-то проблемы речевые, даже при условии, что ребенок у вас хорошо говорил. Поэтому на это стоит обращать особое внимание. И, безусловно, да, если у вас ребенок говорил и вдруг замолчал, то
в обязательном порядке, да, тоже стоит как бы все-таки сходить посоветоваться со специалистом и выяснить причину, что произошло с ребенком, на каком этапе это произошло. Возможно, это какое-то заболевание серьезное, да, дало о себе знать, а возможно, это какой-то как отложенный эффект какого-то заболевания. Поэтому здесь ни в коем случае не стоит ждать, а нужно обязательно как бы подойти к специалистам и решить эту проблему. Следующий вопрос у нас: могут ли родители сами исправить дефекты речи у малыша, ну и вообще у ребенка? Но здесь, наверное, я немножечко сначала скажу, да, Анна Валентиновна, вы меня поддержите, что мы как специалисты, как логопеды, все-таки не поддерживаем эту деятельность, потому что понятно, что сейчас в интернете достаточно много информации. Родители пытаются самостоятельно решить эту проблематику. К сожалению, не всегда родители имеют, так сказать, ту грамотность, да, педагогическую, логопедическую, коррекционные работы и могут правильно и грамотно объяснить ребенку, как развивать артикуляционный аппарат. Все-таки артикуляционный аппарат – это очень такая вещь, к которой нужно относиться очень бережно, очень аккуратно. И просто так самостоятельно что-то пытаться объяснить ребенку, показать ребенку, тем более неправильно, возможно, у вас у самих какие-то нарушения речи, к которым вы уже привыкли и принимаете их как нормативные. Поэтому все-таки стоит подойти к специалисту, который как минимум вам покажет, расскажет и объяснит, как правильно выполнять то или иное упражнение, да, как правильно, допустим, ставить язычок, как правильно рот открыть, куда посмотреть, что сделать. То есть все-таки мы рекомендуем в первую очередь обратиться к специалистам, которые вам помогут как минимум просто составить даже программу работы с ребенком дома. Ну и, конечно, родители должны помогать. Если вы водите ребенка к логопеду, то задача родителей основная – это автоматизировать звуки, выполнять все домашние задания совместно с ребенком. Вот это вот главное, родительская Да, то есть в задача. любом случае как бы родители сами исправить дефект не могут, но помочь специалисту в исправлении дефекта безусловно могут, и нужно, чтобы они помогали ребенку в этой ситуации. То есть это очень важно. Да, вот из опыта работы без родителей, конечно, мы не справимся. Следующий вопрос, я так думаю, Анна Валентиновна, он такой самый часто задаваемый, да, который возникает у многих родителей на фоне, скажем, такой, наверное, легкой акселерации растущих детей, да, и спешащих вперед родителей. Ребенку 3 года, не говорит звук «р». Меня это очень беспокоит. Нужно ли за это переживать? Таких вопросов очень много. Очень много. Да, я всегда много. рассказываю историю своим студентам, когда ко мне приходит папа молодой с прекрасной малышкой 2-годовалой, и когда я спрашиваю, в чем проблема, он мне говорит: мы не выговариваем звук «р». Я говорю: ничего, что все остальные звуки у нас тоже не совсем мы выговариваем, нам всего 2 года, да? Вот, поэтому, конечно, мы должны с вами понимать, что звук «р» – это самый поздний и самый сложный звук. Срок его появления до 6 лет. Так и остается, хотя сроки говорят, что надо немножко пересматривать. Поэтому отсутствие звука «р» в 3-летнем возрасте еще не повод для того, чтобы родители начинали беспокоиться. Вот. Но если у ребенка в этом возрасте начал уже формироваться горловой, да, французский такой звук, я, вот, конечно же, рекомендую сразу же, даже если ребенку, опять же, повторюсь, 3 года, обратиться к логопеду и начать с ним заниматься по постановке правильного звука, так как горловой звук очень сложно исправить. Ну это да, потому что мы как специалисты всегда говорим, что лучше научить, чем переучить. Гораздо сложнее ребенку объяснить, что это неправильное произношение звука, нежели ему показать изначально правильный вариант произношения, правильный уклад артикуляционный определенного звука и научить его уже изначально с чистого листа, как говорится, правильно произносить тот или иной звук.
Безусловно, нужно понимать, что ребенок в 3 года должен был уже уметь, да, произносить какие-то уже определенные звуки. И вот стоит беспокоиться, если ребенок у вас говорит очень плохо, с кашей во рту. Вот за это нужно беспокоиться, а не за звук «р», который действительно он самый сложный. И всегда даже физиологически он встает самый последний. Вот на это стоит обращать внимание, и это обязательно помнить. Далее, нужно понимать, что дети очень часто по подражанию делают. И если кто-то в семье, старший брат, старшая сестра, возможно, даже родители, что сейчас очень часто встречается, да, тоже могут произносить либо неправильно, либо вообще проглатывать этот звук. Поэтому ребенок тоже вполне может не усвоить его даже вот в элементарном таком вот понимании. Так, следующий вопрос. Тоже очень часто приходит к нам, да, Анна Валентиновна, с вопросом, что такое короткая уздечка, да, мешает ли она развитию речи и всегда ли ее необходимо именно хирургически, да, как-то вот надрезать, как говорят, и вообще нужно ли это хирургическое вмешательство. Буквально вот у нас перед самой пандемией, да, была мамочка обеспокоенная достаточно, что ее прям вот заставляли идти делать вот это надрезание, понятно, уздечки, что ребенок будет плохо говорить, хотя вот мы с Анной Валентиновной как бы не увидели никаких проблем, да, у этого ребеночка. Да, короткая уздечка, но она вот данному конкретному ребенку каких-то нарушений речевых не дает. То есть ребеночек достаточно хорошо говорит, и все звуки у него будут вставать достаточно хорошо, даже при условии вот этой короткой уздечки. Анна Валентиновна, что вы еще можете сказать по этому поводу? Ну, сначала, что такое короткая уздечка? Вот если вы поднимете язычок вверх, там будет такая у нас ниточка, которая соединяет, да, у нас язычок со слизистой нижней челюсти. Вот это и есть уздечка. И вот если она действительно короткая, да, то тогда ортодонты рекомендуют ее подрезать. Логопеды тоже рекомендуют ее подрезать, потому что вот эта короткая уздечка не дает подняться язычку наверх, дотянуться до верхних зубов, а это значит, что у ребенка будут проблемы со звуками, которые вот как раз должны быть при их произнесении должна быть вот эта вот уздечка, язычок поднят вверх. Вот. Но не всегда мы рекомендуем ее подрезать. Сначала все-таки логопеды считают, что надо ее попробовать растянуть самостоятельно. Да? Есть такие упражнения специально артикуляционные для растягивания уздечки, и, возможно, этого будет достаточно. И уже только если это не поможет, да, то вот, возможно, будет понадобиться подрезание уздечки. Да, нужно тоже заметить, да, что все-таки подрезание уздечки – это определенный стресс для ребенка. А ребенок очень долго потом после этого не подпускает к себе даже элементарных специалистов, логопедов, да, не дает возможности посмотреть в ротике, как у него язычок работает, боится открыть рот, поэтому стоит, конечно, несколько раз подумать, стоит ли это делать, да. И если все-таки есть альтернатива, то все-таки прибегнуть к тому способу, чтобы лучше подольше позаниматься для растяжения этой уздечки, нежели просто потом вот получать такую стрессовую ситуацию со стороны и ребенка, ну и родителей, соответственно, тоже. Далее, да, вопрос следующий. Что проверяется во время обследования у логопеда? То есть, что такое логопедическое обследование? Ну, логопедическое обследование это проводится для того, чтобы выявить причины дефекта у ребенка. Да? Вот здесь очень подробно обследуется сама речь ребенка. Не только звукопроизношение, да, не только произношение звуков, но и умение слышать эти звуки, то есть фонетическое восприятие в своей речи, в речи окружающих. Каков объем словарного запаса у ребенка, умеет ли он обобщать слова по группам, есть ли наличие аграмматизмов. Также ведется подробная беседа с мамой или папой, да, с родителями о том, как протекала беременность, роды, как развивался ребенок в первый год жизни. То есть мы уточняем речевое развитие малыша, когда появились первые слоги, слова, фразы и так далее.
Обобщая и анализируя полученные данные, мы выявляем причину нарушения развития речи у ребенка и уже потом намечаем пути преодоления дефекта. Вот это то, что мы обследуем на логопедическом обследовании. Когда появились первые слова, Так, ну вот у нас, Анна Валентиновна, тут появился вопрос такой достаточно, тоже, кстати, в последнее время достаточно распространенный, когда дети замещают звуки, да, которые физиологически практически должны вставать изначально. Ребенку 4 года, вместо «т» говорит «к». Что делать? Это вместо «ток» говорит «кот». Кок, кок. Здесь важна в первую очередь артикуляционная гимнастика. Значит, обязательно, потому что там эти звуки, звук достаточно, что он путает? Т говорит. Да, легко говорить, а достаточно сложно, потому что там поднимается спинка языка. Поэтому артикуляционная гимнастика – это первое. Второе – это попытаться все-таки поправлять ребенка, просить его повторить. Не до изнеможения. Всегда против того, как родители работают со своими детьми, да, до слез, до истерик. Нет, 1-2 раза, чтобы он четко повторил за вами. Возможно, он просто не понимает, как язычок, да, куда деть при этом. Можно 1 раз сходить к логопеду, да, на одну консультацию. Логопед посоветует упражнения, да, артикуляционные. Может быть, сможет поставить звук этот ребенку, если все остальное сохранно. Ну и, возможно, у ребенка проблемы с фонематическим слухом. Тут тоже надо будет поработать, опять же, с логопедом. Можно 1 раз Опять же, да, я еще на что могу обратить внимание, что стоит все-таки с ребенком позаниматься с точки зрения фонематического восприятия. Возможно, ребенок просто так слышит эти звуки, и при всем при этом необходимо как бы позаниматься с ребенком в этом направлении. Следующий вопрос. Как помочь ребенку, если он забывает, путает и неправильно пишет буквы? Ну, как он неправильно пишет буквы, да? Мы с вами не знаем, что вопрос не указан. Сейчас поправим. Например, путать расположение элементов. Чаще всего это вследствие несформированных пространственных представлений. Не включали. Ну, да, он Извините. сам включился. Ладно, извините, тогда вот тут я тоже звук выключу на всякий случай, вообще никакой звук не включу, потому что он сам себя по кругу слышит. Спасибо. Просим прощения за такую у нас проблему небольшую. Извините, пожалуйста. Продолжаем дальше. Итак, Анна Валентиновна, что у нас там? Ребенок забывает, путает или неправильно пишет буквы.
Значит, опять же повторюсь, что, к сожалению, тут не сказано, как он неправильно пишет буквы, поэтому начну с того, что если ребенок пишет буквы зеркально, да, путает расположение элементов букв, чаще всего это следствие несформированных пространственных представлений. Проверьте, умеет ли ребенок показывать свою правую руку, левое ухо, правую ногу и так далее. Складывать картинки из 6 кубиков. У нас дети прекрасно складывают пазлы, просто изумительно. Но, к сожалению, простые кубики с картинками, они составить Чаще не всего всегда в состоянии. проблематично. Да. Вот как раз помните наши кубики из детства, где можно было составить кота, перевернуть, а сзади будет лошадь. Вот сюрприз был такой, да? Вот эти кубики попробуйте, может ли ребенок собрать. Если он затрудняется, то это следствие недоразвития анализа и синтеза. Очень полезны для развития пространственных представлений, зрительного восприятия игры вот типа танграмм, Пифагор, сложи квадрат. Ну, кубики Гаусса это из психологии, они тоже очень хорошо помогают. Очень хорошо квадраты Никитина помогают, Да, очень конструкторы. интересные различные конструкторы, да, и крупные, и мелкие, и лего знаменитые, да, Да. которые дети очень любят. Они, кстати, достаточно очень хорошо помогают. И да, обязательно нужно понимать, левша у вас ребенок или правша, потому что если вы сами в доме все правши, а ребенок у вас вдруг левша, да, понятно, в этом случае ребенок будет путать, потому что он смотрит, как вы это делаете, а ему нужно писать это все в обратную сторону. Поэтому вот здесь тоже на это стоит обращать внимание и обязательно это учитывать. Бывает, что ребенок путает совершенно не похожие по написанию буквы. Например, М там, и Б, да, Т и Д. Вот причиной этого будет то, что ребенок плохо различает соответствующие звуки на слух. Вот. При этом физический слух у него может быть совершенно нормальным. Вот здесь надо будет научить ребенка находить на слух трудные звуки в слогах, в словах. Вот чтобы ребенку было легче запоминать буквы, можно делать с ними такие задания. Да? Например, родитель или взрослый пишет трудную букву большого размера, где-то 5-6 сантиметров. Ребенок раскрашивает, либо штрихует ее. Можно лепить эти буквы из пластилина. Можно вырезать эти буквы по контуру, нарисованными взрослым. Да? Можно писать эти буквы широким жестом в воздухе. Очень хорошее упражнение. Сравнение буквы и ее элементов со знакомыми предметами, да, другими буквами. Например, буква У, как зайчьи ушки. Да, буква Ш у нас похожа на расческу. Буква Ж у нас на жука похожа. Да? Можно обводить пальцем буковки, вырезанные из такой мелкой наждачной бумаги, либо бархатной бумаги, чтобы тактильно ребенок ощущал, узнавал эти буквы на ощупь закрытыми глазками. Тоже игра хорошая. Сначала папа узнал буковку, которую ребенок ему дал закрытыми глазками, потом ребенок. Вот так поигрались. Значит, можно научить ребенка писать буквы по опорным точкам, поставленным взрослым. Упражнений достаточно много. Да, достаточно много. И вот мы с Анной Валентиновной буквально вот в апреле, в конце апреля проводили вебинар по развитию мелкой моторики и развитию графомоторных навыков. И там мы очень хорошо представили как раз вот линейку развития вот этих вот навыков письма, где можно пальчиком прописывать на той же крупе, выкладывать из крупы. Ну, то есть весь подручный материал, веточки, спичечки, соломинки, зубочистки, ну, все что угодно. Ребенок может выкладывать из тех же кубиков, если он любит, да, из тех же машинок, если это мальчик, из тех же там пупсиков, если это девочка, или цветочков. И в принципе ребенку интересно, и таким образом он запоминает именно визуализацию, происходит визуализация контура буквы. То есть он запоминает, как выглядит эта буква, не только как звучит сам звук, а как выглядит. То есть тогда у ребенка происходит именно вот соотношение звукового, да, какого-то произношения и вот этого визуального написания, как это должно быть. Тогда действительно у ребенка не будет ни путания звуков, да, ни путания букв уже на письме, и ребенок будет достаточно грамотно писать. Для этого, естественно, ему нужно понимать, видеть и различать это все.
Но опять же таки, любому ребенку это нужно давать в игре. Да. Если родитель играет вместе с ребенком, то результат будет намного больше. Да? Безусловно. Еще мама да. с папой задействованы, вообще прекрасно. Далее, тоже достаточно часто возникает вопрос, к нам приходят с консультациями вот именно с таким вопросом. И вот опять же таки поступил, да, предварительно вопрос, могут ли родители сами определить, правильно ли развивается речь у малыша, то бишь у ребенка. Ну, хочу сказать, что у нас родители, конечно, сейчас продвинутые достаточно в этом вопросе. И по большей части, конечно же, родители могут заметить, могут увидеть и определить, что с ребенком что-то не так, да, какие-то проблемы возникают. Либо ребенок, наоборот, хорошо развивается в речевом отношении. Но опять же таки, нужно понимать нормативы возрастные речевого развития каждой конкретной категории ребенка. То есть если ребенок до года должен уметь делать вот это, и говорить, и понимать, ребенок от 2 до 3 лет вот это, то, понятное дело, то это нужно отслеживать, и, безусловно, родителям быть очень внимательными в этом отношении. Ну, Наталья Александровна, давайте так сделаем. Вот, уважаемые слушатели, в интернете достаточно много информации о том, по возрастам, как должна развиваться речь ребенка. Да? Если вас этот вопрос интересует, вы сейчас в чате это напишите. Мы тогда с Натальей Александровной вам прямо подробно пошагово да, по возрасту, там, что должно быть в году, что должно быть после года и так далее. Мы вам это тогда расскажем, потому что вопрос такой обширный, и опять же информации на него очень много, вы можете сами... Да, нужно понимать, как бы, да, что в каком возрасте да. у ребенка. Единственное, я хочу сказать, что, конечно, для нас, для родителей, наш ребенок так должно быть. Он самый умный, самый лучший, самый говорящий, да, и вот это правильная позиция родителей. Но если вдруг вы услышали от незаинтересованного лица вопрос, например, а сколько вам лет, да? А что-то вы мало говорите. Вот тут вот можно не обижаться на это незаинтересованное лицо, а попробовать прийти к логопеду в первую очередь на консультацию. Что сейчас родители и делают? Очень хорошо родители у нас подкованы в этом вопросе, они знают, что можно прийти к логопеду и в год, и в 1,5, и в 2, и проконсультироваться, и спокойно дальше продолжать с ребенком заниматься. Да, Анна Валентиновна, я полностью с вами согласна, даже в том вопросе, что не стоит дожидаться каких-то, да, неприятных ситуаций со стороны, даже с улицы, да, каких-то людей, которые подходят и что-то вам говорят. А если родители действительно заинтересованы, если родители действительно как бы переживают за своего ребенка, а у нас по большей части все родители, да, ребеночек самый лучший, самый любимый, и в такой ситуации, конечно, желательно, чтобы даже если вы не видите никаких проблем речевых, вы, конкретно вы, как мама, как папа, не видите этих проблем, все-таки стоит раз в год показаться к логопеду, в год, в 2 года, в 3 года, чтобы примерно понимать, как развивается ваш ребенок. И если какие-то проблемы начинают возникать, то их лучше, конечно же, решить на корню, да, сразу же, не дожидаясь, когда это будет уже перерастать в какие-то серьезные проблемы. Поэтому в такой ситуации, конечно, лучше, если вы будете обращаться самостоятельно, где любой специалист вам все расскажет, объяснит, проведет обследование, скажет, над чем стоит поработать, что-то доработать, над чем-то не стоит работать, посоветует, может быть, даже какую-то литературу интересную, да, по работе именно конкретно с вашим конкретным ребенком. Этим и хорошо, когда родители обращаются к специалисту, понимая, что они хотят, чтобы их ребенок развивался хорошо, грамотно развивался. И здесь, да, безусловно, вот еще раз повторюсь, что если родители обращаются к специалисту, чем это хорошо? То, что здесь идет уже индивидуальная работа к конкретному ребенку, привязываемся к конкретной ситуации и помогаем вот именно в той ситуации, с которой к нам приходят родители.
Да. Прислушивайтесь к воспитателям в детском саду. Сейчас очень хорошо работают неврологи у нас вот в поликлиниках, которые отправляют на консультацию к логопедам, то есть они тоже владеют информацией о речевом развитии ребенка. Вот это и есть те незаинтересованные лица, к которым вы должны прислушаться. Конечно, к людям с улицы не стоит этого делать. Ну, Да? это безусловно, и не стоит воспринимать в штыки, да, когда невролог вам советует подойти там, к дефектологу, к логопеду, сходить к психоневрологу. Это не говорит о том, что вашему ребенку пишут или рисуют сразу диагноз конкретный, и вы с него уже не вылезете никогда в жизни. Нет. Здесь ситуация другого порядка. Здесь наоборот, на ранних стадиях хотят выяснить причину той или иной ситуации, да, с чем вы пришли. Допустим, ребенок не говорит долго. Надо выяснить, почему, по какой причине. Поэтому лучше обойти всех специалистов заранее и уже изначально с азов начать работу с ребенком, чтобы в итоге вы в школу-то пошли в нормативном состоянии. Никогда не сравнивайте своего ребенка, например, со старшим ребенком, либо с младшим ребенком. Безусловно. Это совершенно две разные развивающиеся личности, и никогда у вас не будут дети прям абсолютно одинаковые. Очень часто приходит родитель, говорит, не знаю, старший заговорил в 2 года, этот в 3 молчит. Да? Каждый ребенок это определенная личность, это определенная индивидуальность. Поэтому обязательно стоит на это обращать внимание. Я как мама 3 детей, да, скажу, что у меня все 3 развивались абсолютно по-разному, и все абсолютно нормальные. Просто кто-то раньше начал говорить, кто-то позже начал говорить, кто-то раньше читать начал, кто-то только к школе начал читать. И при всем при этом как бы это абсолютно нормально, это абсолютно здоровый, абсолютно нормально развивающийся ребенок. Не стоит не только их сравнивать в доме, да, между собой, между старшим и младшим ребенком, не стоит их сравнивать с соседскими детьми, не стоит их сравнивать с детьми брата, сестры, там, троюродных тетей, дядей и так далее. Запомните, что каждый ребенок, он индивидуален, и у каждого свой путь развития, и это нужно учитывать. Так, еще вопросы? Да, очень часто еще сейчас в последнее время обращаются, что у нас детки часто болеющие, и очень распространено заболевание такое, как аденоиды. Очень часто обращаются, что если вот ребенок с аденоидами, то могут быть речевые нарушения. Так ли это, да, и стоит ли их удалять аденоиды, или стоит их лечить, и так далее, и тому подобное. Ну вот. Ну, вообще, вот решение о проведении операции должны принимать только родители, больше никто. Но все-таки есть некоторые факты, которые говорят в пользу удаления аденоидов. Да, если у ребенка есть аденоиды, то это источник постоянного воспаления. То есть они ослабляют иммунитет ребенка. Да? Нарушается физиологическое дыхание у ребенка. То есть организм испытывает нехватку кислорода, да, у ребенка испытывает. Формируется неправильный тип дыхания, который меняет работу и тонус речедвигательных мышц. И это ведет к недостаточной силе выдоха у ребенка, и которая необходима для произношения некоторых звуков. Это обуславливает серьезное нарушение у детей с аденоидами. Но да, значит, также разрастающиеся аденоиды в сторону слуховых проходов, да, влияют на физиологический слух ребенка. И именно слух, мы знаем с вами, является ведущим фактором для формирования успешной правильной речи у ребенка. Нет слуха, нет правильного звукопроизношения. И из опыта работы просто хочу сказать, что есть явные положительные результаты у детей после удаления аденоидов, но опять же повторюсь, что
только если аденоиды высокой Когда они уже степени, в да. большой Если это степени, первая, большой вторая стадии. степень, вот лично я не знаю, сейчас меня, может, помидорами закидают другие логопеды, я никогда не рекомендую удалять аденоиды в первой, второй степени. Всегда есть альтернатива операции, это физиолечение. И опять же, из опыта работы хочу вам сказать, что Иммунопрофилактика. достаточно много детей, которые излечились от аденоидов безоперационным путем. Вот у меня из моей практики дети. Вот, поэтому, конечно, опять же, решение принимают только родители совместно с врачом. Вот, и внимательно следят за своим ребенком. Да, стоит отметить еще то, что, конечно, безусловно, Лора у нас сейчас очень хорошие специалисты. Да. Очень хорошие специалисты в детских поликлиниках, бесплатные, замечательные специалисты, которые как бы с большим как бы бережным таким отношением относятся к детям, стараются отодвинуть этот операционный период, да, и если есть какие-то подвижки положительного характера, то, безусловно, от операции отказываются. То есть врачи, Да, если уж они рекомендуют, идут, то рекомендуют, да. когда уже все серьезно. Еще стоит отметить, конечно, что если вам ставят ребенку аденоиды, обязательно проходите все лечение, которое выписывают вам специалисты. Потому что это действительно помогает. Мало того, обязательно поддержка иммунитета. То есть иммунопрофилактика, она безусловно в этом факторе, она помогает ребенку справиться с этим. И по большей части, когда все-таки ребенку помогают в этом порядке, да, ребеночек выходит из этого состояния. Некоторые дети перерастают. И как говорят такие уже умудренные опытом, да, специалисты, врачи, отоларингологи, они говорят, что если ребенок перерастает, то по новой они уже не нарастают и операция как бы не требуется. Но если все-таки у вас они не уходят, а наоборот разрастаются, наоборот становятся больше, безусловно, нужно их убирать. Во-первых, формируется, так сказать, аденоидное дыхание и аденоидная форма губ, лица и так далее. Почему? Потому что рот всегда открыт, деформируется челюсть, поднимается губа, и за счет этого у ребенка нарушается и произношение звуков в том числе. Да и бог с ним, с произношением, но у таких деток, вот опять же, если разрастание идет в сторону слухового прохода, проблемы потом с письмовым чтением у ребеночка. Вот это вот потом в школе это тяжело. очень серьезно, это очень тяжело, поэтому стоит на это обращать внимание и как бы прислушиваться все-таки к специалистам, да, и не игнорировать. Ну, в принципе, вот как-то так. Вопрос такой. Что еще? Ну, по поводу звука Р у нас как бы такое все время возникает, да, очень многие просят. Вот. Вопрос еще такой. Вот к Т мы с вами разобрали. Еще есть дети, которые вообще не произносят заднеязычные звуки. То есть Г, К, Х. И вот это вот серьезная проблема. Да, они почему-то в последнее время как бы их больше становится. Татьяна Валентиновна, вот что делать в такой ситуации? Я всегда говорю, ленивый язык. Да. Вот я как логопед ко мне, если приходит, я, конечно, не вижу сейчас, да, такого ребенка, я не знаю, несколько вариантов есть. Либо это занятие с логопедом, в первую очередь логопед будет проводить артикуляционную гимнастику с ребенком, будет проводить логопедический массаж. И второе, я всегда советую родителям обратиться к физиотерапевту. Потому что это тот специалист, который назначит ребенку определенные процедуры для того, чтобы крепить как раз мышцы лицевые у ребенка. И вот совместная работа логопеда, физиотерапевта, родителей, вот как раз приводит к тому, что достаточно легко и быстро ребенок начинает произносить все заднеязычные звуки. Если, конечно, нет никаких больше осложнений, да, мы сейчас говорим о том, что вот так, что вот у ребенка мышцы слабенькие. Да, но это при условии, что у ребенка достаточно хороший физиологический слух, достаточно хорошо развит фонематический слух, то есть мы его не исключаем. Да. Ну и, безусловно, если у ребенка либо привычка, нужно об этом тоже как бы говорить, да, потому что у нас есть народности, которые гыкают и гыкают. Да. То есть на это тоже стоит обращать внимание.
и, безусловно, смотреть, либо это действительно мышцы языка слабенькие, либо ребенок просто не научен этому звуку. Если это диалект, то это придает некий шарм речи ребенка, да, и если он это не путает, Главное, не на чтобы письме, это да, не отражалось нигде, совсем то серьезно. прямо ничего страшного нет. Но другое дело, что я всегда говорю, а вы же не знаете, кем будет ваш ребенок, а вдруг он станет Министром. политиком, да, актером, телеведущим, и речь у него должна быть, конечно, правильная и красивая. Грамотная. Да, грамотная. Вот. Поэтому здесь, да, здесь в первую очередь, конечно же, это занятия у логопеда, это различные артикуляционные игры, это игры с язычком, безусловно, да. Массаж. Массаж обязательно, игры на силу языка обязательно, да. То есть это то, что вам покажет логопед у себя на приеме, когда вы к нему придете и покажете своего ребенка. То есть, безусловно, в любом случае стоит обратиться для того, чтобы был составлен какой-то некий план работы, да, с ребенком. Еще какие-то были вопросы, Валентина? Так, в чате нет, а вот здесь вот вопрос был от родителей. Ага, ну вот частый вопрос, да, то есть если мы попали к логопеду, а все-таки вот мы пришли, да, у нас проблемы у ребенка, да, вот родители спрашивают и говорят, что сколько же нам нужно ходить к логопеду, чтобы поставить какой-то звук или там научиться говорить хорошо. Сразу как бы, ну, предвосхищая, да, вот все, что скажет Анна Валентиновна, хочу сразу сказать всем родителям, что в первую очередь нужно понимать, что если вы приходите к логопеду, то через 2-3 занятия или если в течение какого-то времени у вас не получилось у ребенка поставить звук, то не надо все сваливать на специалиста, с которым вы сейчас работаете. Все зависит от индивидуальности вашего ребенка, от его физиологических возможностей, насколько он подготовлен, насколько подготовлен был его артикуляционный аппарат. Все это требует большого времени и больших вложений сил и ребенка, и специалиста, который с ним работает, и вас как родителей. Поэтому если у вас здесь не получилось, и вы вдруг убежали к соседнему специалисту, и тот за 2 часа поставил вам звуки, то это не говорит о том, что тот соседний специалист высококлассный, а тот, с которым вы работали, хуже всех на свете. Это говорит лишь о том, что тот человек, который работал изначально с вашим ребенком, дал очень хорошую, качественную базу для того, чтобы у ребенка получился звук. Вот это самое главное и основное, что хотелось бы как бы перед всем этим сказать. Ну и вообще, сколько вы будете ходить к логопеду, сколько занятий с вами проведет специалист с вашим ребенком, все индивидуально. Есть дети, которые за 2-3 занятия, да, постановка звуков чуть ли не за первое же занятие происходит, автоматизация тут же. Есть, которым звуки поставили, изолированно, пожалуйста, он произносит, автоматизировать ну никак мы не можем. Есть наоборот, да, какие-то звуки автоматизируются быстро, какие-то никак не автоматизируются и так далее. Все абсолютно индивидуально. И вот то, что Наталья Александровна сказала, тоже всегда даже с нашим слушателям, студентам говорю о том, что, которые у нас становятся логопедами, да, я говорю, что да, прежде чем поругать логопеда, от которого пришли к вам на занятия, и вы такие вот сразу быстро все поставили, надо сказать огромное спасибо этому специалисту, потому что, возможно, была проведена огромная работа. Была проведена артикуляционная гимнастика, мышцы были подготовлены, дыхательная гимнастика, да, то есть артикуляционный аппарат абсолютно готов к произнесению звука. И, конечно, то есть шла большая подготовительная работа. Была заложена та база, на основе которой потом впоследствии быстро и легко ставятся звуки. Да, поэтому нужно понимать, и хочется сказать каждому родителю, что будьте просто терпимы к своим детям в первую очередь. Ваши дети не роботы. Ваши дети не могут за 2 часа успеть сделать все то, что вы хотите получить прямо здесь и сейчас. Когда ко мне приходят на прием, да, поставьте вот нам звук, там, и сколько мы там будем его ставить, я всегда говорю, уважаемые мамы, да, или папы, вы собираетесь в отпуск. За какой период времени вы собрались себя приводить в порядок в спортивном зале? Ну, начинается размышление, говорит, да, ну как, сколько? Ну, месяца 2-3.
Я говорю, сколько раз вы собираетесь ходить туда, да, ну, чтобы восстановить форму мышечную? Ну, вот столько-то. Я говорю, а почему же вы тогда хотите, что ребенок ваш, допустим, 5 лет не говорил нормативно, и вы хотите за 2 раза, чтобы мышцы языка начали работать? Ну, такого не бывает. То есть изначально я даю им понять, что любую мышцу нужно привести в порядок и подготовить для того, чтобы она начала работать так, как это необходимо. И, конечно, не надо забывать о том, что современные дети, они очень отличаются от нас с вами, от родителей, а тем более от бабушек и дедушек. Потому что сейчас, конечно, работа логопеда с детьми несколько затруднена, да, вследствие того, что современные дети очень много времени проводят с гаджетами. Это реалии жизни такие, с этим ничего абсолютно не сделаешь. И у детей совершенно другой тип произвольного внимания. Они по-другому воспринимают мир. Мы должны это принять, понять, да, и где-то даже позавидовать. И иногда смотришь на ребенка и думаешь, боже, какое восприятие, да. Вот. Да, И когда логопед автоматизирует звук у ребенка, ему нужно хорошее состояние эмоционально-волевой сферы у ребенка. Ребенок должен уметь сидеть, уметь слушать, уметь воспринимать, да. Вот это определенная большая работа для ребенка. Да. И вот этот показатель как раз у современных детей, он развит немного хуже, чем раньше, да, был. Потому что дети такие быстро забывают информацию, они привыкли к резкой смене картинки, да, вот. И они неусидчивы чаще всего, не умеют так слушать. У них слуховая память не настолько развита, насколько развита зрительная. У них прекрасно развита зрительная память у всех наших деток. Вот. А логопедическая работа, к сожалению, почти целиком она опирается на вот это. Поэтому то, на что раньше требовалось не больше 2 месяцев, сейчас может занимать и гораздо больше времени. Вот. Ну, родителям надо об этом помнить и понимать. Да, поэтому всегда вот говорим, что каждый ребенок все-таки он индивидуален, и какому-то ребенку действительно требуется всего лишь неделю, 2-3 для того, чтобы звук и поставить, и автоматизировать, и выпустить ребенка с хорошей речью уже, да, который в речи хорошо звук употребляется. А кому-то требуется на один звук гораздо больше времени. Но это все зависит все-таки и от темперамента ребенка, от физиологических возможностей. Поэтому здесь, ребята, вот такая ситуация возникает, что все-таки все индивидуально. И каждый логопед работает в первую очередь с индивидуальностью ребенка. На это нужно обращать внимание, и это стоит понимать. Не потому, что мы хотим затянуть работу с вами, и нам так нравится с вами каждый день вот видеться. Нет, нам нравится с вами видеться, но не потому, что мы хотим вас вот больше отвлечь, да, от чего-то, от каких-то проблем, вопросов и так далее, а именно потому, что вот каждый ребенок индивидуален, и у него все-таки свое время на усвоение какого-либо понимания, знания и так далее. Очень часто приходят вопросы, во сколько лет первый раз стоит показаться к логопеду? Ну, вообще, опять же, из опыта работы, хочу сказать, что работая вот с медицинскими специалистами, я понимаю, что сейчас это к логопеду могут отправить и в месяц после рождения, и в 2, и в 3, но это только медицинские специалисты, неврологи. Я думаю, что если у вас никаких проблем, и неврологи вас не направляют с педиатрами, то 1,5 года как раз, когда начинается становление речи, да, надо показаться. Да. И если вы сами чувствуете, что вам не хватает какой-то информации, да, если вы считаете со своей точки зрения, что какие-то вот вопросы, проблемы, да, возникают, или, может быть, что-то вас беспокоит, то здесь, конечно, не стоит ждать никаких направлений, ничего, можно подойти, записаться к любому специалисту, который вас хорошо проконсультирует и как бы даст вам достаточно развернутую, хорошую, полноценную информацию по конкретно вашему ребеночку. То есть здесь уже чисто индивидуальная работа. Часто очень обращаются к нам еще с таким вопросом, что вот если у ребенка проблема, действительно проблема серьезная, но это чаще всего касается деток уже в ОВЗ, деток с инвалидностью, как попасть в речевую группу детского сада специализированного, вот что делать, как туда попасть можно?
Это родителям надо обратиться в территориальную психолого-медико-педагогическую комиссию. Там вам подробно расскажут, какие документы нужно собрать, да, для прохождения обследования в этой комиссии, назначат время прохождения. И если специалисты психолого-медико-педагогической комиссии увидят, что вашему ребенку показана речевая группа, либо речевой детский сад, то вы туда будете зачислены без проблем. То есть проблем-то в принципе как бы Нет, тут главное такого нету, да. ТКМПК, потому что формируют группы речевые. Это территориальная психолого-медико-педагогическая комиссия дошкольная. Вот на Орджоникидзе, который у нас в Сыктывкаре находится. Если это другие города, то Ну, в каждом любой, городе да, в территориальную обязательно комиссию. есть. Обязательно нужно смотреть, есть ли у вас такая речевая группа, конечно, есть ли у вас такой детский сад вообще. Да, Ну, группы-то, мне кажется, все равно есть. ну, не во Не всех, везде. не во всех, да. Очень жаль. Дальше. Очень часто, как бы, ну вот в наш республиканский консультационный центр обращаются подростки. Ну, детки такие уже, даже, скажем, уже практически взрослые люди, с большим стеснением обращаются, но, видимо, дабы, чтобы их никто не видел, обращаются сюда, к нам. По телефону сначала спрашивают, а можно ли, а как. Договариваемся индивидуально и приходят к нам на консультацию к логопедам. Очень часто приходят как раз со звуковым «р», да, либо это горловое, либо это красивое французское. Вот, и как бы спрашивают, можно ли это исправить. Ну, первый вопрос всегда, а надо ли? Если ребенок действительно хорошо говорит, если тот же подросток, да, ему это в жизни не мешает, он пишет грамотно, ну, как бы качественная жизнь, то есть качество жизни при этом у него не меняется, то, в принципе, возможно, это даже какой-то некий шарм, да, специфическая особенность, изюминка, да, этого человека. Поэтому стоит, конечно, несколько раз подумать, и когда к вам приходят такие дети, ну, взрослые уже, скажем, да, люди, все-таки стоит сначала переговорить. Может быть, это первоначальный такой порыв, да, какой-то, да, из-за какой-то ситуации. Ну, чаще всего, да. Либо это уже вот продумывание, а вдруг. То есть, ну, здесь нужно уже беседовать с ребенком, и, возможно, даже здесь нужен не логопед, а, скорее всего, психолог. Ну, у меня вот в практике были такие случаи, когда мальчики, именно мальчики-подростки приходили и просили исправить им горловое «р». Да, и вот обычно это всегда заключалось в том, что дразнят, вдруг начинают дразнить. Да, не дразнили 15 лет, 16, 17, 18. У меня был случай, 23 года молодой человек приходил, да, с горловым «р», и вдруг начали дразнить. Достаточно сложно исправить горловую «р», всегда говорю об этом, и тут должна быть хорошая такая мотивация. Если у молодого человека или молодой девушки есть эта мотивация, то возможно абсолютно все. То есть если кто-то хочет исправить горловую «р», нет проблем. Ну, Другое дело, да, что... всегда говорим, было бы желание. Да. То есть если есть уже, ну, практически потенциально взрослого человека желание, то, безусловно, это как бы решаемый вопрос. То есть здесь никаких проблем возникнуть не может. Да, не должно, по крайней мере. Ну, да. Другое дело, что вот несколько лет, столько лет, не несколько, а столько лет настолько автоматизирован этот звук, что, конечно, когда я спрашиваю своих мальчиков, ну, вот, подростков, с которыми занимаюсь, дома, ты как говоришь? Он говорит, по-прежнему с горловым. То есть у логопеда у меня идеально, выходит за дверь. Но я всегда успокаиваю себя, и детей, и родителей тем, что если тебе надо будет, ты скажешь правильно. Да, то есть когда потребуется, ты скажешь, потому что ты умеешь. Ты знаешь, где и как себя преподнести. То есть, ну вот, в принципе, вот так вот. Ну, уважаемые наши слушатели, если есть вопросы, пишите. Если возникают у вас вопросы ко мне или к Анне Валентиновне, у вас всегда есть возможность через наш консультационный центр записаться на консультацию. Абсолютно бесплатно. Все консультации нашего центра бесплатны.
для всех, поэтому можно обратиться, записаться как по телефону, так и через сайт Института развития образования, так и через сеть ВКонтакте, мы тоже там есть. Можно задать вопрос, мы можем ответить и по телефону, и в онлайн, и В письменном виде. в письменном виде. К сожалению, пока что нам еще очно встречаться не разрешили, поэтому пока вот работаем в таком режиме. Если у вас возникнут вопросы, вы можете оставить их и в чате. Еще в каком-то периоде это будет видно для нас, мы сможем эти вопросы увидеть и ответить, безусловно, каждому индивидуально. Ну а, наверное, сейчас мы с Анной Валентиновной с вами попрощаемся уже. Спасибо вам большое, что вы были с нами. Спасибо большое. Всего доброго. До свидания. До свидания. Не дергайся.